Можно ли создать камин в стиле средневекового замка из обычных остатков материалов после ремонта? Сейчас покажу, как это выглядит в реальности. За основу я использую простые материалы – OSB, пеноплекс и декоративные элементы. Главная идея – создать ощущение старого камня, как в настоящем замке. Каркас собирается из OSB или фанеры. Для столешницы используется пеноплекс и ламинат. Серпянку штукатурим и рисуем форму камня. Кожа устилается галькой на плиточный клей и сверху покрывается акриловым лаком. Кирпич делаем также из гипсовой штукатурки. На эту тему есть подробное видео у меня на канале. Ссылки и время я оставлю в описании. Далее грунтуем поверхность и по своему рисунку формируем форму камня. Камень грунтуем, красим белой моющейся акриловой краской и покрываем лессирующим составом. Рецепт состава оставлю в описании. Как сделать финальный штрих, который придает особый рельеф и текстуру камня, расскажу через минуту. Далее делается имитация огня. Совет. Провод лучше сразу брать с кнопкой включения-выключения. Кованую решетку имитирует одна секция пластикового садового заборчика. Для столешницы использован пеноплекс пятерка и обрезан уголком, сверху покрыт ламинатом. Добавляем фактуру и детали. Именно текстура делает камин визуально тяжелым и по-настоящему замковым. Текстуру формируем белой краской сухой кистью, едва касаясь поверхности камня. И вот итог. Камин в стиле средневекового замка, сделанный из остатков после ремонта. И самое интересное, этому камину уже 5 лет. Ни трещин, ни сколов, ни царапин, даже несмотря на 3 маленьких детей. Если хочешь больше таких проектов в стиле дорого-богато за копейки, подпишись на канал, чтобы не пропустить новые видео.